Это мой любимый снайпер, это Вьюга. Я иду в раш. Ну, не в раш, а очень даже рисковый раш. Потому что рисковать на Вьюге это необходимость. Без риска никуда. Особенно когда у тебя есть щит уже с бота. Да? Сейчас бот придет. И он не будет приходить. А, понятно. Меня, блин, бот будет, наверное, бить. Да? Я вот не знаю просто, как с ботами поступать. Ага, так. Все. Временно. Тысяч, все. Видите, вот так вот надо. Я переиграл ее на раз, два, три. Все. И Ви я переиграл на раз, два, три. А, так это все, Ви последнее было. Так вот и надо выигрывать. Сколько киллов было? Сейчас посмотрим. 3 килла. Скажите честно. Я один задался таким, задался сейчас вопросом. Если выйдет 3-й эпизод, мне дадут второй премиумный. У меня будет мотивация на 35 дней? Или не будет? Там Сатоши стоит. Я не дурак, чтобы так ходить. Вот. У меня будет мотивация или не будет? Один такой большой очень вопросик. Стоять! Все. Это просто мое. У меня будет мотивация или не будет? Типа, если мне мне премиум дадут, а у меня будет мотивация премиум? Ну, то есть, будет она на 35 дней или не будет? Не знаю просто. Сколько максимальное количество мотивированных может быть? Что у меня не было больше 2. О, а так понятно. Я думал, это Шенджи. Ага. Ты дышь? А, ну все, я токсик. Я молодец. Ну чё, из новостей на моем канале. Ну, первая новость. Ну, известная, наверное, каждому школьнику. Вообще, пофиг, сколько тебе. Это хотение, желание даже поработать. Вот. Вторая новость. После чисел 20-х я буду ложиться в больницу. Ну, понятно, почему у меня ник Рост, наверное. Потому что с ростом проблема. На ютубе, думаю, получше будет, но походу тоже так же. Хотя, под 1000 просмотров. Жалко, подписчики не растут. Ну, хорошо, что это изменили. Сколько надо иметь подписчиков, теперь не надо иметь Этот обойти меня хотел. Видите? Крысы какие ходят. Ой. Ну туда. Вот если... Блин. Где она? Иди сюда. Чё? До свидания.